Укровенно говоря, уже последние две недели всеми мыслями находимся в финале четырех кубка. И потихоньку готовимся к химику. Для кого не секрет. Для нас это принципиальный соперник. Ну и это как бы не новое, что химик на данный момент лидер чемпионата. Они разу не проиграли. Соответственно, статус фаворита, скорее всего, все-таки отдается им. Конечно, шансы всегда есть. Просто не хочется много ничего говорить поскольку мы играли две игры, обе проиграли, но, к сожалению, не показали свою игру. А «Химик» наоборот, они сыграли, можно сказать, свой баскетбол. И именно лидеры, наверное, продемонстрировали лучшие результаты даже по ходу сезона, которые они демонстрируют с другими командами. Соответственно, если мы сыграем свой баскетбол и командную игру покажем, то, в принципе, шансы у нас есть. Но ну, опять же, не хочется забегать наперед, просто хочется выйти и доказать это уже на площадке. В любом случае, мне кажется, если кто-то думает, как бы выиграть кубок, необходимо будет обыгрывать химик, неважно, будет это в полуфинале или в финале, поскольку они на данный момент ну, все-таки, наверное, сильнейшая команда этого чемпионата, соответственно, они в любом случае окажутся в финале у кого-то или в полуфинале, и их необходимо проходить для того, чтобы выиграть кубок. Кубок ⁇ это отдельное соревнование в том плане, что там решающая каждая игра. Нет того, что ты проиграл, смотришь турнирную таблицу, на каком месте ты находишься, а там каждая игра имеет свое значение. Ты можешь проиграть одну игру и уже дальше не попасть. И, ну, Каждая игра имеет свою особую ценность. И немножко другое она отвлекает от чемпионата. Все-таки ну, ты встречаешься с некоторыми сильными соперниками еще раз. Я, например, рад, что мы сыграем еще раз с «Химиком», поскольку сейчас, к сожалению, с каждым днем, наверное, финансовая... Сторона этого чемпионата становится все тяжелее и тяжелее. Соответственно, многие команды покидают хорошие игроки, и уровень падает. И хочется играть сильными командами для того, чтобы поддерживать свой уровень и как-то расти, а не деградировать. Хотел бы в первую очередь пригласить, чтобы побольше людей пришло поболеть, поскольку, я знаю, наши фаны, там да, некоторые вот сейчас уезжают в зону Ато добровольцами. Соответственно, хотелось бы немножко, чтобы было больше поддержка. Хочу их пригласить, чтобы побольше людей пришло, нас поддержало и, наверное, увеличило наши шансы на победу.